Прямой эфир телеканал «Якутия-24». Это программа «Итоги дня». В студии Влад Давыдов. Добрый вечер. Смотрите сегодня. Цифровой регион. В IT-парке Якутска состоялся второй этап отбора для участия в акселерационной программе B8. Кого выбрали и за какие проекты, что это даст айтишникам Якутии. Начать сейчас, чтобы успеть потом, как в Мирнинском районе решают проблему нехватки мест в школах, текущая ситуация и перспективы. Будущие интеллектуальные лидеры. Форум под таким названием начал работу в Хангаласском Улусе. Съехались 85 детей с научными достижениями. Испытано на себе. В Якутске родители сдали ЕГЭ по школьной программе. Все это в рамках всероссийской акции. Безопасность прежде всего. В Якутске проверяют катки. Какие меры предосторожности нужно соблюдать. В памяти Ивана Кульбертинова в столице провели соревнования по пулевой стрельбе из пневматического оружия. В Якутии разработали законопроект, поднимающий статус многодетных. Согласно этому проекту, многодетной будет признаваться семья, воспитывающая 3 и более детей в возрасте до 23 лет. Сейчас многодетной считается семья с 3 и более детьми в возрасте до 18. Как только старшему исполняется 18 лет, семья теряет этот статус. Авторы уточняют, что новый закон коснется тех, у кого дети получают образование по очной форме обучения или проходят военную службу по призыву. Как отметили в парламенте республики, сейчас этот документ проходит согласование. Намерены его вынести на рассмотрение в первом чтении на пленарном заседании в конце текущего месяца. С сегодняшнего дня люди с инвалидностью будут получать пенсию независимо от того, имеют ли они регистрацию по месту жительства. Напомним, что федеральный документ, уравнивающий на правах на получение пенсии людей, не имеющих регистрации по месту жительства, с остальными гражданами, заявили в аппарате уполномоченного по правам человека в Ленобласти Сергея Шабанова. Поводом для обращения регионального омбудсмена в Минтруда стала ситуация с девочкой-инвалидом, которой было отказано в выдаче социальной пенсии из-за отсутствия постоянной регистрации. Омбудсмен помог отстоять права этой девочки. Отныне документом, подтверждающим место фактического проживания гражданина России на территории страны, является его личное заявление. Сегодня в IT-парке Якутска в рамках открытой инновационной стартап-площадки под названием «Цифровой регион» состоялся второй этап отбора для участия в акселерационной программе B8. Что это за программа и какие возможности она дает молодым стартаперам-айтишникам Якутии, в сюжете Дмитрия Тымырова. Всего во второй этап прошли несколько проектов из разных подсекторов IT-отрасли. Сегодня мы представляем проект Rango. Это беговой фитнес-трекер, можно сказать, с элементами геймификации. Это медицинские сервисы, мобильные приложения, финансовые технологии и другие. Всего на право стать участником программы B8 в полуфинале борются 12 проектов. Каждый из них сегодня их презентовал на суд жюри. Молодые стартаперы отмечают, что такого рода мероприятия дают им толчок к развитию. B8 нам даст ощутимый толчок в продвижении нашего проекта, поскольку мы собираемся, проект довольно-таки затратный, в технологическом плане, в плане человеческого капитала, и надеемся, что благодаря этому проекту мы выйдем на мировой уровень. Имена вошедших в финал акселерационной программы B8 будут известны 6 марта. И уже с этого месяца она заработает в полную силу. Как сообщил министр профильного ведомства, с финалистами программы будет проделана большая работа. В течение 3 месяцев с отобранными проектами будут работать опытные менторы мирового уровня, российского. Будет также проинвестировано 2 миллиона рублей на предпосевной стадии за долю 7%. И, соответственно, будут выпускаться проекты. Уже в июне месяце первый выпуск будет. Завтра состоится открытие Open Innovation Startup Tour 2019, в рамках которого пройдет панельная дискуссия на тему «Источники цифрового прорыва в регионах» с участием главы Якутии Айсена Николаева, где обсудят возможности развития инфокоммуникационных технологий в республике. Дмитрий Тымыров, Джулстан Иннокентьев, Якутск.
Мест на всех учащихся в школах Мирнинского района не хватает. И это при том, что по указу президента страны все школы поэтапно должны перейти на односменный режим обучения. В районе сейчас создают дополнительные учебные места. Кроме того, планируют построить новые учебные заведения в столице Алмазного края. О текущей ситуации и перспективах в целом в сюжете Иванны Филипповой. Уже несколько лет в школе номер 26 открывают дополнительные Д-классы. Из-за нехватки кабинетов начальные вынуждены учиться во вторую смену. Школа переполнена, говорит директор 26-й Надежда Истомина. Обязаны учиться только в первую смену. Поэтому одна из первых, вот первая, наверное, причина перехода, вернее, строительства новой образовательной школы является то, что школы все переполнены. В рамках государственной программы до 2025 года все школы страны должны перейти на односменный режим обучения. Для этого в Мирнинском районе приняли дорожную карту. В рамках этого документа в школах создаются дополнительные учебные места за счет перепланировки кабинетов и оптимизации имеющихся площадей. Не обойдется и без строительства новых учебных учреждений. До 2023 года в Мирном и поселке Алмазном появятся новые школы. У нас до 2023 года запланировано строительство школы в городе Мирном на 990 мест. Это частично решит проблему перехода в односменный режим обучения. Однако ситуация по переполненности классов может измениться, говорят работники ЗАГСа. По последним данным, уровень рождаемости в районе постепенно снижается. Тревожная статистика в том плане, что все-таки рождаемость снижается. Вот 9-й год это был пик рождаемости. А что касается миграционного потока, количество прибывающих стоит на одном уровне. По сравнению с 17 по 18 год на 1000 меньше прибыло иностранных граждан. Если сравнивать по количеству убывших, то на одном уровне оно стоит. Приезжают в основном из Киргизии, Бурятии, Украины, Иркутской области. Многие со своими семьями. Только в Мирном за 5 месяцев документы подали 45 учащихся. Растет и количество первоклассников. Увеличение количества обучающихся происходит в городе Мирном, в городе Удачном и поселке Айхал, то есть промышленных больших населенных пунктов. На фоне, конечно, всего района получается, как бы картина стабильно повышается примерно на 100-200 обучающихся ежегодно прирост. Пока делать какие-то прогнозы еще рано, говорят работники управления образования. Но если количество учащихся в ближайшие годы также будет расти, строительство 2 школ ситуацию не решит. И нехватка мест в школах станет серьезной проблемой при ликвидации второй смены. Иванна Филиппова, Илья Засухин, Артур Голиков, Антон Каханский, телеканал «Алмазный край». В Якутске родители сдали ЕГЭ. Уже скоро экзамен предстоит пройти выпускникам школы, пока его протестировали на родителях в рамках всероссийской акции. Свои силы попробовали 20 родителей. Они сдали русский язык и математику. Подобная акция в Якутске проходит уже 2-й год. Принять участие в ней смогли все желающие. Данная практика направлена на снижение эмоционального напряжения вокруг единого госэкзамена через родительский опыт. Задания составлены на основе школьной программы. На выполнение заданий родителям дали 1 час. Результаты экзамена огласят в течение 2 дней и каждому дадут рекомендации и разъяснения по ошибкам. Что меня побудило сдать ЕГЭ? Дело в том, что у меня дочь учится в школе. Мне просто интересно, какие испытания предстоят ей в будущем. И вот с такой целью я решил сдать ЕГЭ. Ну, учился средне. По математике уж точно средне. По русскому языку где-то, хорошистом, скорее всего, был. В рамках этой акции единый госэкзамен сдали родители и в Алданском районе. Сюжет Татьяны Вахниной. Класс у всех 11-й. Логарифмы и линейные уравнения, правописание безударных гласных в корне слова и определение идеи художественного текста. Родители старшеклассников вспомнили давно забытые волнения на экзамене. Им была предоставлена возможность сдать ЕГЭ по русскому языку и математике. Это нет цели такой проверять знания родителей, ни в коем разе. Наша задача, что
быть уверенными родителям, что все это в рамках дозволенного, полученного опыта, знаний ребенка и ни в коем случае не предполагает какие-то нарушения прав. К всероссийской акции ЕГЭ для родителей Алдан присоединяется в 3-й раз. Из года в год желающих вернуться в школьную юность становится больше. Так, в 2019-м на экзамены пришли 30 человек. Многие родители пожелали проверить знания и в царице наук, и в великом и могучем. Однако делать выбор все же пришлось, и большинство родителей остановилось на русском языке. Хотелось бы себя почувствовать в качестве ребенка, ощутить на себе всю процедуру. Я школу заканчивала в 91 году, у нас вообще все было по-другому. Родителям предстояло не только продемонстрировать знания, но и ознакомиться с реалиями сдачи экзаменов. На ЕГЭ все было по-настоящему. Многим было сложно правильно заполнить бланки. Сотрудники департамента отметили, что с внесением данных в поля школьники справляются быстрее, делая меньше ошибок. По мнению взрослых, сегодня ребятам получать аттестат сложнее, нежели в свое время папам и мамам. Конечно, сложнее. Мне кажется, намного сложнее. Объем-то большой. Или билет вытянут, или все тесты прорешать. Тяжелее. Как оказалось, ничего сложного в тестах не было. Обыкновенный материал из школьной программы, который осваивают, как правило, все в классе. И, конечно, над некоторыми вопросами требовалось просто подумать. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. Будущие интеллектуальные лидеры. Форум под таким названием начал работу в селе Чапаево Хангаласского улуса. Мероприятие вот уже 4-й год кряду собирает стипендиатов Малой академии наук. В этот раз приехали 85 детей с достижениями по научно-исследовательской и олимпиадной деятельности, рассказывает Ульяна Шагина. В этой аудитории сегодня шумно. Здесь проходят интеллектуальные соревнования, финансовые бои. Задача игры – повысить уровень финансовой грамотности участников в процессе поиска ответов на интересные вопросы. Участники поделились на команды, всего их 6. Отвечают только капитаны команд. Темы также самые разные. На каждый вопрос дается определенное количество времени. Такого рода игры будут сопровождать участников в течение 3 дней форума. Конкурсы на самом деле очень интересные. И школьники за это время узнают для себя очень много нового и интересного. Именно этой цели и придерживаются организаторы форума. Одна из участниц финансовых боев, Сахаяна Алексеева, уже 2-й год является действительным членом Малой академии наук. Приехала из села Бердигистях горного улуса. У нее, впрочем, как и у других участников форума, большой опыт участия в такого рода мероприятиях. Все ребята очень инициативные, креативные, за плечами которых защита проектов и научных трудов. У меня был проект о лишайниках. Лишайники как биоиндикаторы мониторинга загрязнения окружающей среды. Некоторые участники уже 2-й год идут сюда за новыми знаниями. Именно поэтому организаторы форума каждый год придумывают что-то новое, чтобы заинтересовать ребят. От этого форума я ожидаю того же, что и в предыдущих годах, но уже гораздо интереснее. А в этом году я ожидаю услышать много интересных мыслей на этом мероприятии, ожидаю еще более интересных конкурсов и таких вот дискуссий, возможно, дебатов, где я могу приобрести новые знания и новые знакомства. Программа форума, она обновляется, и если вначале форум проходил в рамках конкурса проектов, то в этом году есть отдельные конкурсные программы. География участников обширная, 14 улусов. Кроме бизнес-игр, для участников будут проведены лекции и мастер-классы. Темы самые разные: театральное мастерство, бизнес и финансы, практическая электродинамика и многое другое. Обучать их будут специалисты и руководители различных компаний региона. Я сегодня провожу здесь интеллектуальную игру, называется «Стартап». Стартап – это способность создавать свой проект из ничего, продвигать его и быть на вершине вот этой вот пирамиды, чтобы проект продавался, активно развивался. Этому будет обучать наша игра. Форум проводится уже 4-й год. Участники форума имеют возможность выезжать и в Ярославль на форум с одноименным названием. Кстати, аббревиатура названия форума звучит как «БИЛЬ», что в переводе с якутского языка означает «знание», что тоже очень символично. В село Чапаево также приедут победители всероссийского конкурса «Учитель года» из Москвы, Санкт-Петербурга и Новосибирска и проведут здесь целый комплекс очень интересных занятий. Ульяна Шагина, Павел Пахомов, Хангаласский улус. Сейчас короткая реклама, ровно 1 минута. Оставайтесь с нами и смотрите во 2-й части программы «Итоги дня». Безопасности прежде всего. В Якутске проверяют катки. Какие меры предосторожности нужно соблюдать населению?
В памяти Ивана Кульбертинова в столице провели соревнования по пулевой стрельбе из пневматического оружия. Якутия-24 в прямом эфире. Программа «Итоги дня», в студии Влад Давыдов. Продолжаем выпуск. В Якутске начался 6-й форум народных мастеров. Участников приветствовал глава Якутии Айсен Николаев. Сейчас в регионе насчитывается более 4000 народных мастеров. Их работы высоко ценят как в России, так и за рубежом. Однако есть ряд проблем, с которыми сталкиваются мастера, в том числе они связаны с нехваткой сырья и его разнообразием. Кроме того, отсутствие возможности экспорта своей продукции за пределы страны. Художественные промыслы народов Якутии, они имеют, на мой взгляд, очень большую перспективу. Это одно из тех направлений, которые, на мой взгляд, могли бы быть затронуты в ряде наших национальных проектов, которые реализуются на территории нашей республики по указу президента страны, в том числе по таким, как малое предпринимательство, образование, культура, поддержка экспорта. И с этой точки зрения, конечно, и правительству надо будет вырабатывать новую концепцию поддержки художественных промыслов и народных мастеров. Предыдущая уже свою историческую роль сыграла. Сейчас надо выходить на новые уровни, продвигать нашу продукцию на мировые, российские рынки, защищать их от многочисленных уже сегодня, к сожалению, подделок. Также вырабатывать концепцию образования, причем не только специального профессионального, но и дополнительного в школах, может быть, даже в детских садах, для того, чтобы искусство наших народов, населяющих Якутию, не исчезало, а наоборот развивалось. В Нерингре прошла церемония вручения ежегодной премии главы молодым талантам, достигшим значительных успехов в профессиональной деятельности, политике, науке, образовании, культуре и спорте. 21 номинант по 7 категориям, в каждой был лауреат. Прошлый год у нас прошел под эгидой Года добровольца, Года здорового образа жизни. Мы поддерживали все мероприятия, все начинания и традиционные мероприятия, которые реализует наша молодежь. Это и проекты социальные «Наш двор», и для медицинских работников у нас ряд проектов проводился. Также у нас молодежь участвовала в региональных этапах игры «Министр». Это порядка 48 человек у нас участвовало из 4 районов, боролись за победу. Ну и также множество других достойных людей. В Якутске проверяют катки. На сегодняшний день в республике их 24. Все эти площадки проходили определенные проверки на соответствие нормам безопасности. Однако до конца гарантировать безопасность себе человек может только сам, соблюдая правила поведения на льду. О них сегодня рассказали сотрудники МЧС. Репортаж Саргаланы Захаровой. В Якутск пришла весна, а значит, наконец открыт долгожданный сезон коньков. В отличие от других регионов, в республике он длится всего пару месяцев. И всем любителям активного отдыха хочется провести с пользой каждый из этих дней. Однако этот популярный вид спорта один из самых травмоопасных. И чтобы не испортить впечатление от отдыха, нужно помнить о правилах поведения на льду. В первую очередь, это если вы выходите первый раз на каток, это защитные средства какие-то, да, налокотники, надколенники обязательно надевать. Смотрите, куда вы двигаетесь. Как оказалось, с правилами поведения на льду многие знакомы. А вот что делать, если под ногами треснул лед, знают не все. Надо смотреть на дорогу. А если под тобой лед проломится, что ты будешь делать? Кричать на помощь. А что нужно делать в первую очередь? Кричать на помощь. Я лягу и лежать буду. Звать на помощь. Правильнее всего лечь на живот, увеличить площадь соприкосновения. В таком случае можно избежать провала под лед. Но не только за тонким льдом таится угроза. А вот это сооружение кто делает? Вот это сооружение. Будут сейчас кататься на коньках, может кто-нибудь и влететь сюда. Сотрудник проката так и не смог объяснить, для чего используют самопальные конструкции. Но убрать металлолом со льда ему пришлось. Пришлось закрыть и сам пункт на время, пока владелец не предъявит все документы о соответствии ведомства и не исправит нарушения. В том числе, пока не появится информационное табло с правилами поведения на льду. Саргалана Захарова, Георгий Григорьев, Якутск. Всероссийские соревнования по пулевой стрельбе из пневматического оружия завершились в Якутске. Они были посвящены памяти именитого снайпера Великой Отечественной войны Ивана Кульбертинова. Об участниках и победителях репортаж Александра Зубехина.
100 участников, 17 команд приехали из 8 субъектов Дальнего Востока, чтобы показать свое мастерство снайперской стрельбы. Спортсмены представляли Амурскую, Магаданскую, Сахалинскую область, Хабаровский, Приморский, Забайкальский край и Республику Бурятия. Якутию представляет сборная из 2 команд. Участники стреляют не только из винтовки, но и пистолета. В этом году введено новое упражнение ППП-20. Пятизарядный пневматический пистолет. По 5 мишеням одновременно стреляют за 10 секунд, 5 выстрелов надо сделать. И вот этот первый турнир, где именно на всероссийских соревнованиях, не считая чемпионата России и первенства, вот здесь вот выставили 2 установки, и 20 участников приняли участие в этом упражнении. На этих соревнованиях используют вот такое оружие весом более 5 килограммов, которое стреляет сжатым воздухом металлическими пульками калибром 4,5 мм по электронным мишеням. Используется как электронная мишень, так и бумажная. И у винтовки и пистолета основная квалификация проводилась по бумажной мишени. Подсчеты велись с помощью электроники. Диаметр яблочка всего 30 мм. В него нужно попасть с расстояния 10 метров. Участники соревнований разыгрывают комплект медалей в упражнениях ВП-60, ПП-60, ВП-40-40 и ПП-40-40. ПП-60 выстрелов – это получается 6 подходов по 10 выстрелов, и один выстрел оценивается по 10-бальной шкале. И чтобы занять призовое место, либо получить звание КМС или мастера спорта, в каждой серии должно быть больше 95 очков. В итоге спортсмены, которые выполнят нормативы, имеют возможность получить звание мастер спорта России по пулевой стрельбе. Участники, занявшие призовые места, получили медали. Алена и Уюзхан одержали победу в парном упражнении ВП-40+40. В сумме оказалось у нас 489,1. Сначала я волновалась, конечно, но потом стала уже как-то увереннее. Долго тренировались. Ага. И усердно трудимся, чтобы стать чемпионом. Нужно много тренироваться. Участники, которые достойно выступили на соревнованиях, продолжат выступать на иных всероссийских турнирах, которые будут проводиться в ближайшее время. Александр Зубехин, Григорий Охлопков, Якутск. Это были итоги дня сегодня. Оставайтесь на канале Якутия-24, будьте всегда в курсе.